Здравствуйте, кому поможет это видео. Гул печки Приоры Panasonic кондиционер. Вот машина у нас заведена. Включаем печку. Как самолет, в общем. Причина, как я полагаю, может быть в том, что включали рециркуляцию. В бардачке лежат всякие салфетки. Их может задуть, когда заглушка открывается рециркуляции. Включая заглушку рециркуляции, сейчас по-настоящему слышно, как она там гудит. Ну и залезем в бардачок, посмотрим, как там у нас дела. Скорее всего, какая-нибудь салфетка или бумажка, или что-нибудь, блин, с бардачка туда прилетело.